После всех тех ужасов, которые произошли со мной, жизнь снова вошла в колею. Я ел, спал, ходил на пары, веселился, с друзьями встречался, гулял. И все вроде как обычно. Но спокойствие оказалось тонким и недолгим, как старая пленка. Стоило слегка нажать, и она треснула. Первое, что вернулось — сны. Я снова оказался в коридоре бесконечном, темно с десятками дверей. После этого сна я проснулся в холодном поту. Встал, умылся, руки тряслись, как после сильной такой пьянки. Я не мог контролировать эту дрожь в руках. Я пошел на пары. Не буду рассказывать, как там все было. Как обычно, скучная рутина. Учишься, кто-то учится, кто-то сидит. А я спал на последней парте. Ну ладно, сейчас не об этом. После пары я пришел домой. Приготовил поесть, поел, лег, закрыл глаза. Поздно ночью услышал стук во входную дверь. Тук, тук. Кто-то стучал. Я подошел к двери, и дверь резко открылась. Я навалился на нее весом. Я думал, что закрыл дверь вовремя, но ошибся. В ту же секунду, когда я навалился на нее всем телом, из щели вырвалась рука, длинная, костлявая, покрытая лоскутами кожи. Пальцы к руки впились мне в плечо. Боль была такой, будто в меня вогнали ржавый гвоздь. Я закричал, но звук захлебнулся дыхание. Монстра сдавило горло, как мороз. Я уперся в дверь, но она тянула меня на себя. Я чувствовал, как ногти лезвия рвут ткань кожи. Мясо, кровь хлыпнула по руке. На миг я увидел его целиком. Оно прижилось лицом к щели, глаза пустые, рот до ушей. Изо рта текла черная слизь. Она капала на пол, и там оставались обугленные пятна, как кислота, и она улыбалась. Эту улыбку не передать словами. Даже без глаз я чувствовал, что она смотрит прямо на меня. Я стоял и смотрел в эту щелку, не отводя глаз. Я не мог оторвать взгляд от этого монстра. Он как будто меня манил. Хотел, чтобы я смотрел на него все больше и больше. Но мозг дал мне явно понять. И усталость. То, что долго я не протяну. Я собрал все силы, что есть, были во мне, и ударил плечом в дверь. Существо закричало, хрипло, не по-человечески. Крюки сорвались с моего плеча, полоснули по коже, оставив глубокие рваные раны. Я захлопнул дверь, задвинул замок и рухнул на пол. Плечо горело, кровь не останавливалась. Я посмотрел в зеркало, отражение стояло рядом с дверью. Оно улыбалось и шептало: «Теперь он внутри». Я обмотал рану тряпкой, но холод не уходил. Холод был такой, как будто вся кровь замерзла, как будто там лед. Кожа вокруг становилась серой и мертвой, будто кусок монстра остался во мне. В тетради я написал: «Он коснулся меня, он поранил меня. Теперь я не только жду за дверью. Теперь после этого ужаса, который произошел со мной в эту страшную ночь, я не смог заснуть. Я всю ночь сидел на кухне, пил кофе и думал, что это могло быть такое. Сначала я думал, что все обойдется. Да, плечо горело, да, кровь не останавливалась долго, но рана затянулась быстрее, чем я ожидал. Через день остался только шрам. Я еще удивился, как такое может быть? Невозможно. Я радовался. Все, я выжил. Теперь это все позади. Но радость длилась недолго. Ночью я проснулся от того, что что-то шевелится во мне. Сначала я решил, что это может мышца или судорога дергается. Но нет, это не было похоже на спазм или что-то подобное. Шрам пульсировал медленно, будто сердце билось в нем отдельно от моего. Я смотрел, и кожа вокруг слегка вздувалась. На миг показывалась. Изнутри по ней провели когтями.
Я вскрикнул и отдернул руку. Пару дней шрам начал сочиться. Не кровью, чем-то темным, густым, как смола. Запах был кислый, металлический, невыносимый. Я перевязал плечо, но повязка пропиталась за час. Я был в шоке. Как такое могло произойти? И все это время я чувствовал, что оно там, то что-то там есть. Не рядом с дверью, не за окном, а прям под моей кожей. Однажды я сидел ночью, не в силах уснуть, и вдруг заметил, шрам обратно начинает двигаться. По нему что-то ползло изнутри, как будто когтистая рука пытается протиснуться наружу. Я закричал, сорвал повязку, и в этот миг из шрама вырвалось тихое шипение. Но это был не мой голос, это был голос монстра. Я бросился к зеркалу, и там я увидел себя, но с другой стороны стекла. У меня не было плеча, только пустая черная дыра, из которой выглядывали крюки. Отражение улыбалось, а я стоял, прижимая руку к плечу, и чувствовал частица монстра внутри меня. В тетради написал дрожащей рукой: «Шрам живой, он шевелится, он хочет выйти. Когда он вырвется, я уже не буду с собой». Но вдруг резко все пропало, и я очнулся на полу, валяющийся. Я не понял, что это, сон или реальность. Мне было настолько плохо, что я потерялся, не мог понять, что обозначает это. Прошло пару дней, я почти привык к боли. Шрам пульсировал, шевелился, сочился. Но я научился терпеть эту адскую боль. Думал, если не обращать внимания, все пройдет. Ох, если бы вы знали, как я глубоко ошибался. В ту ночь я проснулся от звука, тихий, еле слышный, будто кто-то шептал прямо в ухо: «Кеша, открой, пожалуйста». Я замер. Это был голос моей матери. Она плакала. Я вскочил с кровати, сердце заколотилось. Мама была в другом городе. Она не могла быть здесь. Я посмотрел на плечо. Шрам дрожал, словно губы, и именно из него доносился голос. «Сынок, сынок», — продолжалось шипение, уже громче. «Это я. Мне холодно. Открой, прошу». Я вжала руку в шрам, но это не остановило. Голос разливался внутри черепа, вибрировал в костях. Через минуту к нему присоединился другой голос моего лучшего друга. «Эй, брат, что ты творишь? Давай, не бойся, это же мы, ничего страшного нет, выпусти нас». И еще один, сосед с общаги, девушка с курса. Каждый голос я узнал, каждый говорил одно и то же, повторяли: «Открой, открой». Я упал на колени и зажал уши. Но это не помогало. Голоса лезли прямо изнутри. И тогда я понял, они не снаружи, они все внутри шрама. Они были рупиром, они звали их именами, чтобы я поверил. Вдруг все голоса слились в один, гулкий, как удар колокола. Не мужский, не женский, просто чужой. «Ты уже открыл, ты уже выпустил». Когда я коснулся тебя, мы стали с тобой вместе. Скоро ты выйдешь, скоро я выйду вместо тебя, а ты помрешь. Я рванул на себя дверь, ведущую в коридор, но за ней пустота, ни общаги, ни света, только чернота, как в зрачках монстра. Я захлопнул обратно, вжался в стену, сжимая плечо. Шрам пульсировал, как второе сердце. Я понял, оно бьется все быстрее и быстрее. В тетради я написал: голос был не их, но я слышал, будто они настоящие. Если он продолжит, я сломаюсь и выпущу. Он знает, чем давить. Он знает меня слишком хорошо. На следующий день я не пошел на учебу, потому что мне было плохо. Я не мог думать об этом. Не время было. Мне надо было сосредоточиться и узнать, что это за шрам, что такое страшное во мне. Я не хочу так рано умереть, ведь у меня еще вся жизнь впереди. Я позвонил учителю и сказал то, что я
заболел. Он мне сказал: ладно, отдыхай, потом придет. Я сидел за столом, стояла кружка и термос. Я пил целый день кофе и все думал, что это? Ну не может быть такое. Я всегда был скептиком, никогда не верил в паранормальное, в ужасы, мистика. Для меня это казалось все страшным сном или просто сказкой. Или может я в коме лежу. Но нет, это была жизнь, это была правда. Я знал, что шрам живой, но то, что произошло той ночью, я знал, что шрам живой, но то, что произошло той ночью, произошло все. Я стоял у зеркала, когда почувствовал сильный толчок под кожей, будто что-то изнутри ударило в плечо. И тогда шрам раскрылся, не полностью. Узкая трещинка, но этого хватило, чтобы я увидел изнутри, на меня смотрят глаза. Я испугался, думал, это сон. Но нет, один, потом второй, потом третий. Они блестели влажным светом, вращались в разные стороны. Некоторые моргали медленно, другие дергались словно бешеные. Я заорал, упал на колени. Глаза вертелись и искали что-то. Я понял, что. Они смотрели сквозь меня наружу. Монстр видел мир моими глазами. Я закрыл шрам бинтом, надел толстовку, но чувствовал взгляды изнутри. Каждый шаг отдавался чужим зрением. И тогда я вспомнил одну историю о женщине, живущей на окраине города, которую называли бабушка-ведунья. Имя я точно не помню. Люди говорили то, что она умеет снимать проклятия, помогать лечить людей. Я раньше не верил, думал, это бред, шарлатанка, мошенница. Ну а что? В наше время много таких. В интернете постоянно обманывают. Но то, что произошло, после этого я поверил во все, в Бога, в мистику, в ужасы, да в абсолютно во все, даже в примет. Я не стал медлить, пошел к ней в эту же ночь, стучал в ее дверь отчаянно, боясь услышать тот самый третий стук в ответ. Дверь открылась, она была маленькая, седая, с лицом, с прищенными морщинами, смотрела прямо на меня, будто знала, что я приду. «Ты вовремя», — сказала она, не задавая ни одного вопроса. Я еще удивился. Как такое могло произойти? И она сказала: еще немного, и глаза бы открылись полностью. Тогда бы ты уже был мертв. Она усадила меня к столу, осмотрела плечо. Ее пальцы были сухие, но теплые. Она шептала старые слова, которые я вообще не понимал. Бабушка усадила меня напротив и сказала: расскажи мне историю с самого начала, и, быть может, я помогу тебе. Я сел и рассказал все заново. Она сказала: знаю такое. Это метка, сказала бабушка. Когда она коснулась, это метка, сказала бабушка. Когда он коснулся тебя, он передал частицу себя. Он хочет жить, хочет овладеть твоим телом. Но пока глаза не открылись, все шансы есть. Ты должен закрыть их. Закрыть силой воли и жертвы. «Какой жертвы?» – спросил я. «Ты должен каждую ночь до рассвета оставлять у двери кусок себя. Не тела, а труда. Делись тем, что для тебя ценно. Помогай живым. Тогда мертвые уйдут. Делай добро». Она дала мне травы, мазь и крестик из старого железа. Сказала: носи всегда, если он снова заговорит. Носи всегда, если заговорят голоса, не слушай. Корми животных, уважай старых, уступай место, помогай. Тогда мертвые навсегда уйдут. Я ушел от нее, а утром пошел в магазин. Купил продукты и занес ей хлеб, молоко, крупы, так как она отказалась брать деньги. Она не взяла ни копейки, но я все равно оставил их на столе. «Спасибо», — сказал я, — «не меня благодари. Благодари Бога, Он тебя держит пока еще». В тетради я написал: «Сегодня я видел глаза, но еще я увидел надежду. Я жив». На следующий день я поехал в детский дом и помог там детям.
У меня денег было немного, пришлось продать компьютер, квартиру от родителей. Я стал помогать. И я заметил, как уходит. И оно ушло навсегда. Но с тем страхом я до сих пор живу. Я боюсь, когда стучат в дверь. Всегда сплю с включенным ночником. Страшно не передать. Так что если вы услышите третий стук, никогда не открывайте. Конец. Ребят, спасибо, что слушаете. Поддержите лайком и подпиской. Мне очень приятно.